Бути всюди першими та працювати для і заради своїх клієнтів – такими є основні пріоритети у роботі компанії «Гелиос». Компанія Геліос вже 12 років в аграрній сфері та береться за унікальні для нашого регіону сільськогосподарські культури і, використовуючи новітні технології, досягає високих, а головне якісних показників врожайності. Керівництво підприємства впевнене, Херсонщина має величезний потенціал у сільськогосподарській сфері. Правильно його використання дозволить істотно збільшити соціально-економічний рівень регіону, а відтак і підвищити конкурентоспроможність. На сьогоднішній день весь мир переходить на. энергосберегающие технологии. Сельское хозяйство, в первую очередь, это вода. Потому что у нас юг Украины, самая жаркая область Украины. Без воды ни туда, ни сюда. То есть, если не будет воды, значит, ничего здесь не будет. У нас зона рискован земледелия. То, что Благодаря нашим руководителям сохранилось э, решение Херсонской области. Мы имеем горький опыт, э, видим Днепропетровскую область, Запорожскую область, э, Николаевскую область, откуда были выкопаны все подземные коммуникации. Херсонская область сохранила свой потенциал в Поливии, за счет этого она стоит. Но при этом из года в год электроэнергия дорожает. Стоїмость куба подаю води, подаваємо води на поля теж увеличивается. тому говорить треба о про нових продуктах. Геліос це постійне удосконалення діяльності кожного сектора виробництва. Саме тому на підприємстві впроваджуються найсучасніші методи обробки землі, закуповується нова європейська сільгосптехніка, контролюються показники врожайності щороку з метою підвищення продуктивності. Зима була не Легкое для сельхозпроизводителей. Теплое начало закончилось очень тяжелой холодной зимой, отсутствие снега, пропали зерновые, я считаю, что большую работу в плане надежды, что все-таки выровняется, я считаю, в первую очередь дала облдержадминистрация это обращение к нашему губернатору Костяку Николаю Михайловичу и его, в свою очередь, к Абмину, дало возможность получить определенные средства на компенсацию по этим потерям и дать возможность селянам пересеяться. Это тоже очень важно, потому что если человек теряет веру в будущее, ему уже ничего не интересно. И потом поля, которые на сегодняшний день Херсонщина, наверное, имеет одни из самых ухоженных сельхозугодий на Украине и являясь отсталой в промышленном производстве, а будучи передовой в сельском хозяйстве, то есть это тот локомотив, который должен нести Херсонскую область впереди э, других областей, его на сегодняшний день э, ему надо помочь. Помочь выжить в этот тяжелый год, а остальное, как говорится, все в руках больших. Я думаю, уже селяне привычные к трудностям, этот процесс как-то вытянут наперед. Цель одна – накормить собственный народ, чтобы мы не были просящими у кого-то, в соседей, мирового сообщества. Я считаю, что украинцы – гордая нация, которая должна что-то в своей жизни делать сама а в первую очередь это кормить себя. То есть все равно мы оптимисты, мы смотрим оптимистически вперед, верим, что правительство нас не забудет, губернатор нас не забудет. Всю ту поддержку, которая есть на сегодняшний день в возможности в рычагах областной администрации, мы получаем. Вот это единственное, что радует. Такой поддержки, как сейчас, мы не имели за все 20 лет. незалежності України стабільна робота підприємства дозволяє покращувати соціальні стандарти для жителів Херсонщини. Зокрема, за рахунок підприємства та за ініціативи його керівника депутата Херсонської обласної ради Юрія Горстки були відремонтовані сільські амбулаторії та встановлено сучасне медичне обладнання. Праця керівника компанії Геліос високо поцінована його співробітниками. Много програм ведеться, багато програм в двох селах У нас ідуть зараз програми по Возрождению медицины, то есть оказываем посильную помощь ФАПам, потому что на сегодняшний день их передали сельских советов на районную медицину. Тяжело им сейчас приходится строим церковь при том церковь которая будет одна из красивейших это будут украшения каховки. я считаю что каждый я верующий человек и каждый христианин в своей жизни должен сделать тот поступок за который даже на том свете ему не будет за это стыдно строим не для себя строим для людей а так как бы Роботаєм стараємося, переймаючи досвід європейських країн, підприємство «Геліос» впроваджує нові технології у розвитку конкурентоспроможного ринку сільськогосподарської продукції. А саме минулого року підприємство вело в експлуатацію завод із висушування томатів. Вже цього року підприємство планує спробувати свої сили у висушуванні луку та зелені. Така технологія істотно вплине на збереження натуральних якостей продукції. Ринок сушених овочів на сьогоднішній день е, крупніше государство у нас. Е, Будем так говорить, Россия, в которой тоже есть э, областя, которые очень много используется сушеных продуктов. Это, это армия, это флот, это тот же самый э, Европа, которая тоже имеет определенные довольно-таки большие объемы по э, переработке именно сушеных овощей. И перспектива довольно-таки неплохая. Не То есть э, логистика изучалась, просчитывалась, прежде чем пойти на это дело. Как говорится, мы э, просчитали рынок, э, сделали... Э, первый проект по, именно по сушке томатов, отработали технологию, согласовали это все с нашими ГОСТами, которые на сегодняшний день существуют. Одесский институт нам сделал этот ГОСТ, сейчас идет его утверждение. Отработана вся технология. То же самое сейчас занимаемся именно сушкой луком по отработке технологий, подготовки уже как бы для промышленной переработки. Сушкой почему начали заниматься? Потому что для нас это новый продукт. Как бы был изученный рынок сушеных продуктов на Украине. Им очень мало занимались. На сегодняшний день идет сейчас опробирование оборудования по сушке лука. Будем сушить морковь, будем сушить свеклу. Я считаю, коль мы движемся в Европу, надо забывать о всех... Химических красителей, а переходить, переходить на те, которые нам дает природа. То есть э, можно подобрать любой красивый естественный цвет для продукта, используя наши выращенные здесь, на, на Украине, на Херсонщине продукты. Та же самая морковка, та же самая столовая свекла, э, тот же самый э, лук. Направление качественное, мы занимаемся огурцом, нам нужны, допустим, те же самые э, травы, э, которые используются при мариновании этого огурца. На сегодняшний день, благодаря вводу в строй этой фабрики, мы сможем иметь все те ингредиенты, которые нам нужны для собственного производства. Мы уже будем их не покупать за границей, а использовать уже свое, нами выращенное. Вже 12 років «Геліус» вирощує на благодатній херсонській землі соковиті овочі, на які з задоволенням чекають не тільки українці. Підприємство вирощує та переробляє різні овочеві культури, серед яких помідори, огірки, цибуля, капуста та редька освоюють тут і зовсім нові для Херсонщини, зокрема Македонський перець. Та теж був пілотний проект. Ми його будемо продовжувати однозначно, практически. 99% этого перца ушло в Англию, в Лондон. Как бы у нас, у нас он еще не прижился, люди еще не понимают, они не знают, что на сегодняшний день этот перец является самым большим поставщиком ворогничьего каротинов витаминов А, витаминов группы В. То есть это по большому счету это э, большая зеленая аптека, которую нужно употреблять. Он у нас не является горьким, его могут кушать, начиная от детей. Меня дети мои кушают, женщин и взрослых. Э, имеет очень сбалансированный вкус. Э, он не... Э, маринованный, то есть это происходит через процесс ферментации, как и огурцы мы делаем, именно ферментированные, то есть квашеные, так и этот перец. Англичане им понравилось, и на сегодняшний день вот готовится контракт уже по этому году, какое количество они закажут, мы это будет количество уже больше того, которое у нас было, но вот доработаем последние по контракту контейнера, что мы отправляем и я считаю как бы перец показал довольно-таки неплохие интересуются уже на сегодняшний день нашим перцем в Израиле интересуются нашим перцем в Америке потому что по цене если сравнивать греческий и наш то разница где-то процентов 40 в сторону меньше, как бы у нас дешевле он. А по качеству, допустим, то, что кушал я греческий и ел наш, то я считаю, что, наверное, наши климатические условия даже лучше подходят, чем греческие. Он более мягкий, более насыщенный вкус, то есть более в этом плане интересен. Геліос вирощує як зернові, так і овочі. Окрім пшениці, сої та кукурудзи, тут освоюють зовсім нові. Приміром, сочевиця є однією з нових культур, вирощуванням якої на Херсонщині ще ніхто активно не займався. На підприємстві Геліос. Переконані, ця культура обов'язково приживеться на посушливих херсонських землях та матиме великий попит. Крім того, нова культура дозволить економити на електроенергії, а головне вирощувати екологічно чисту продукцію. Кожен рік ми вводім якісь определенные э, новые продукты, которые как бы на Украине не производились до этого в тех масштабах, которыми мы работаем. В первую очередь в прошлом году был успешно заложен опыт по э, районированию э, чечевицы. Э, получен неплохой э, результат для первого года. У нас уже есть районированные семена которые мы в этом году, если в прошлом году у нас было 4 поля, поля порядка 200 гектар, то в этом году уже под чечевицу отведено 1400 гектар. В этом году у нас появилась такая культура, как фасоль. Фасоль трех видов, красная, белая, фасоль рябая, как она ее называют, то есть несколько цветов как бы имеем уже предложение по Армении по красной фасоли имеем предложение по Арабских Эмиратах именно по белой фасоли то есть все в наших руках если хотим выжить значит надо работать надо новые культуры запускаем фабрику по сушке овощей это тоже интересное направление в прошлом году это был как пионерский проект мы посушили порядка где-то 100 тысяч банок мы сделали сушеных украинских томатов, которые на Украине на сегодняшний день никто не выпускает. Мы первые. Сейчас идет сертификация этого продукта. Я думаю, наши жители уже в этом году получат качественный сертифицированный украинский продукт, который не будет отличаться лучшим зарубежным аналогом. То же самое, я думаю, будет касаться чечевицы она на сегодняшний день дает интересные показатели по цене и по технологии. Технология уже отработанная с учетом уже наших природных условий. Поэтому я считаю, что как бы от именно введения новых продуктов, да, с Херсонской области, ту фору, которую надо уже чуть-чуть, по чуть-чуть отходить от пшеницы, от других культур, которые на сегодняшний день мало рентабельны, а переходить именно на культуры, которые высоко рентабельны. То есть переходить на интенсивную технологию производства. Ну, во-первых, почему чечевица? Что такое бобовая? Бобовая – это единственный, будем так говорить, растительный, Продукт, который не истощает нашу землю. Дело в том, что у нас заключены долгосрочные договора по аренде земли. К земле мы относимся щепетильно, подсолнух мы принципиально не сеєм, тому що от подсолнуха ми імельвина мікро-макроелементів з почви тому обращаємося учитываем только ті культури, которые именно наповняють землю мікро а не виносять з неї. Колектив підприємства Геліос а це майже 350 чоловік. Працює ефективно та повністю віддається роботі. Про це і свідчить імідж компанії, що є одним з аграрних лідерів Херсонщини. Товариство з обмежень. Відповідальністю Геліос 1 і надалі продовжуватиме освоювати новітні технології в аграрній сфері та вирощувати якісну продукцію для, для соціально-економічного зростання Херсонщини. Всі свої шаги в надо чому-то прив'язувати, каким то аналізом, які проводяться не один год, каким то э, ситуаціям, которые дозволяють ринок корректировать. всім, руководить ринок, не базар, как было раньше. 90-х годах, а именно рынок. Почему произошло в этом году перепроизводство? Дело в том, что существует как бы возможность сельхозпроизводителей брать не сертифицированные семена. Э, иметь возможность выращивать, ну, будем так говорить, не сильно приспособленных э, местах производства и хранения этой сельхозпродукции, э, которая составила где-то порядка 45% от легального производства качественных семян, и человек, который, будем так говорить, вырастил некачественный продукт, его задача в первую очередь ⁇ пусть по любой цене его быстренько продать. Потому что храниться он не будет, потому что заболеваний там куча, хранений никаких. И это позволило в первых же, как говорится, дней сбора урожая обвалить весь рынок. Я был во многих странах мира, был в Канаде, был в Америке. Там, чтобы что-то вырастить, просто так захотеть и пойти взять кого-то кусок земли в аренду и выращивать, так не получится. Там надо купить лицензию именно на выращивание определенного продукта. И только с этой лицензией тебе продадут семена, химию и что тебе именно для выращивания этого продукта нужно. У нас же не надо иметь ни образования, не надо иметь никакого опыта, не надо иметь, как говорится, максимальных возможностей. Договорился с людьми, взял его сертификат, то есть землю под поевым этим сертификатом в аренду, вырастил, что он посчитал нужным, обработал неизвестно чем и вышел с этим продуктом на рынок. Я считаю, с этим надо бороться. Благодаря Николаю Михайловичу на сегодняшний день как бы... Рациональность движения сельского хозяйства наконец получила правильное направление. Чітко поставлені орієнтири, чітко створені условия для легальних виробників і всі условия для того, щоб далі розвиватися. Підприємство приділяє підвищену увагу розширенню свого асортименту. Усе це дозволить компанії стабільно утримувати провідні позиції на півдні України серед виробників сільськогосподарської продукції, брати участь у галузевих заходах, налагоджувати професійний діалог із споживачами, конкурентами та партнерами.